Реально, блин, глушилок налепили и довольны. Даже бы в Первомайский. Ну и правильно, что налепили. Пусть в поселок Первомайский дроны летят. Меня за эту неделю Первомайский вообще вымотал. Такой дурацкий поселок, блин, Первомайский. Коркинский район. Бог. Ох, давай посмотрим, где. Даже прям там 6 палок стоят. А я прям сейчас как раз на них и приеду. Вот. Телега в воде. Зажигание включено. А, блин, где? Вот. В натуре налепят глушилок, блин. Только вот это вот, блин, бегающее колесико есть. Нету. Тоже видишь нервы, когда вот на чем-то, на мотике, на машине. Я почему не выезжаю кататься? Потому что, блин, интернет глушилок налепили. А там же в этом, в Телеграме, там везде же пишут, у меня чаты есть. Где стоят, где не стоят. Я еще так, не дай бог, прям на них выскочу. Хрен знает, может здесь вообще мотобат катается. А я посмотреть не могу просто. Кроме вот этого колесика крутящегося. Кроме этой загрузки ничего и... Оно вроде бы обновляет, оно ему как будто, блин, трафика не хватает. А потому что дроны, он Курган уже бомбили. Соседний город Курган. Мы, если что, в Челябе находимся. Челябинский, город Челябинск. Мы по Челябинску. Мы в Челябинске, если что. Вот сейчас еще на гашетку по-любому как даст специально, чтоб меня обмыть. Сегодня погодка, но, блин, бог его знает. У меня как бы водительские права есть, но у меня только Б. Категория Б. Автомобиль. Я вот автомобилем могу, газелью могу управлять. Там, кроссовером. Ну, Б. До 3,5 тонн. Либо грузовик до 3,5 тонн. Либо газелью, либо каким-нибудь японским машиной. Но на мотику у меня прав нет. У меня просто права есть, но как бы и это категория. На мотоцикл я, короче, не сдавал. На мопед до 50 кубиков. ББ1М. Ну ты чё там, трактор? Ну, блин, сопли. Так, на перекрестке.
что-то везти на машине. И я, короче, вот по этой дороге начал пробки объезжать. Тут прям это, Лада Веста стояла. Гаишники. Опять залил. Мне еще сегодня надо до Старокамышинска сгонять. До офиса. Сегодня накатаемся вдоволь. Вот, как в Америке. Машина блюз. Реально как в Америке. Мы как будто в США попали. Да, Ульяновская, все верно. Там колеса кривые, восьмерки везде. На нем так, на нем гонять это. Я скоро, даже не ждите от меня видео по замеру скорости, я не буду на нем замерять. Такая максималка, потому что у него он что-то колеса все кривые. Тут, короче, настила-то нету, блин. Говорю, что я неправильно. Так, настил там, да? Мне бы развернуться. О! И... Опачки. Опачки. Я на маму, ну. На маму походит. Знаешь, почему Тесла ноет? Потому что устаем. Мы ноем, знаете, мы потому что устаем, блин. Но это все понятно. Толян тоже. А Толян, знаешь, принял решение как будто развиваться. И он это... Он был обычным, блин, монтажником. Как и Пестов, как и другие все. А стал уже... Потом опоры там строил. А стал уже этим бригадиром. Сейчас техников набрали. Компания растет, развивается.
как едешь на таких машинах и мотоциклах. Хоть бы ты меня всегда так... О, так это вообще... А мы, блин, на какой-то велосипед тогда. Оп, оп. Гуляй дальше на кочегарах. Нива. Видишь, аккумулятором заряжаешь, пока. Акулина. Леха, Леха. Тебя называют Леха, ведь был Леха, стал Лехеха. Леха. Заблудился в этих садах. Прикинь, я дорогу забыл. Байком завоевал. Просто ездить, не говорю. Блин, по садам катаемся. А в садах я заблудился, я не знаю, где я сейчас.
так эти гады все перекрыли, блин. Сейчас на первом повороте направо, короче. Вот лакита, блин. Двигатель кипеть начинает. Тут капец. Мотик-то тяжеловатый. Бутсов. Тамбов. Чей-то случайный ход. Фатальный поворот. Четырка прям идеально. Сюда вроде бы, да? Нет, нет, нет. Явно. Вон туда машина едет.
какая-то дорога. Там стоят просто, я бы сам проехал. Там где-то перед переездом надо выключить будет его. Доберемся, интересно. На малом газу, короче, не хочет ни хера. Прям реально глина. Прям реально клаки. Крыса, что ли? Ну-ка. А, нет. Воробушек. Я подумал, крыса прям бежит. Сучка драная. Блять, терепеет тут. Сучка. Протолкать его, чтобы, блядь. Не так. Нет. Блять. Все. Блять. Там стоят, потому что две палки. Ладно, еще объезд есть. А если бы его не было? Обратно я похер, наверное. Через переезд я не хочу. Я заглушу. Ой. Фух. Время. Я уж подумал, 12:57, а это не те часы. Все, погнали. Уже почти на ЧТЗ. Дальше, дай бог, бы не заблудиться. Помню дорогу. По ударил и поехал. Какая красота вообще, блин. Осень. Вообще люблю такое время года покататься, кайфануть. Конечно, у меня сейчас денег нету вообще. Я на полной мели. У меня на сегодняшний день, даже не на сегодняшний, а да,
дома пустой холодильник, и кроме картошки нет ничего. Ну и пельмени есть, банка кетчупа. Но знаешь, порой вот этот кайф никто ничего не перебьет. А вот вроде после этих покатушек прям охота, знаете, прям в бане залечь в общественную. У нас в Копейске есть общественная баня. Она находится на Ленина 21. Просто там в бане кайфануть, но, увы. Опа, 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 опа. Денег нету, а баня 500 рублей стоит. Если я бабки эти потрачу, я не знаю, мне еще бы успеть заехать за авансом на работу, хотя бы тыщенку взять, а иначе вообще нахрен сдохну. Картошку я уже что-то наелся, у меня уже изжога от нее, от жареной. А вареную не с чем, просто одна она тупо невкусная. Так, я не помню, вроде... Да, да, сюда. Ну-ка, что тут? Разломали все, что ли? Я сейчас пешком гляну, короче. Помолоти. Сейчас придется попотеть. Придется попотеть. Я камеру выключу сейчас. Или пусть стоит на меня свистят. Сейчас будет бездорожье, вот наступил уже лужу. Это да.
Проходи, проходи. Проходите. Переулок линейный. А мне надо на ту улицу, короче, попасть. Все перекопали. У меня ноги все промокшие, нахуй. Нет. Что-то вообще поворот, а вот. Вроде есть Нечепуренко. Подачу бензина, я думаю, что он у меня херово запускается-то. Вот. Блин, жалко, что я наступил в говно, точнее в лужу. Ну ничего. Ни хрена там грязь летела. Нормально покатались. Моя цель доехать до Хохрякова с перекрестком ЧОПа. И я ее исполняю. Нечепуренко. Перекопано. Я должен был сюда. Блин, зачем? Надо было тачку, блин, пропустить, дураку. Обдолбит свою подвеску здесь. И куда? Идти нет. Сука, не туда поехал. Ай, с этими копками. В обратном направлении едем. Просто по дороге. И все. Я, короче, заблудился. Где это? Заводилка наша.
содействие